Эту машину делали в те времена, когда ценили автомобили за качество, а не за маркетинг, как сегодня. 5 лет отслужила, давай в утилизацию. Эта машина со своим характером и душой. У этой машины есть своя харизма, своя душа. Этот атмосферный звук V8. Это механическая коробка передач, ее формы, все это делалось в те времена, когда машину делали на совесть. V8 звучать плохо по сути не может.